И в завершении очередной материал к 100-летию республики. Евгений Окладкевич о самых интересных исторических местах нашей столицы. В 50-е и 60-е в истории Коми принято называть временем великих строек. В те годы появляется главный лесопромышленный комплекс республики. Завершается строительство Сыктывкарского госуниверситета. Город активно развивается, появляются новые предприятия, выстраиваются торговые отношения с другими регионами. В 50-х власти решают проложить от Микуня до Сыктывкара долгожданную железнодорожную ветку. Со строительством пути появляется потребность и в своем ЖД-вокзале. У нас был аэропорт и речной порт. Железная дорога в Республику Коми пришла в 40-е годы, и она прошла мимо Сыктывкара до Воркуты. Таковы были реалии. Стране был нужен уголь и ухтинская нефть, а Сыктывкар остался на окраине. В 60-е годы руководство республики задумалось о том, что Сыктывкар, столица республики, должен стать городом с железнодорожным сообщением. Строительство началось в 1960-м. Однако сойтись на том, где именно разместить вокзал, власти города смогли не сразу. Стройку заморозили аж на 3 года. Изначально здание планировалось где-то в районе Современного кольца. В то время там проходила граница города. Однако эту идею отбросили. Строить решили за чертой города, прямо в лесу. От нового вокзала нужно было как-то добираться до города, поэтому принимается решение проложить от кольца до станции улицу Коммунистическую, продолжить ее. Появляется так называемая Привокзальная площадь. В это же время строится и первый дом в этом районе, номер 2, где в то время жили работники железнодорожной станции. Также развивается перпендикулярная улица Коммунистическая, так называемая Привокзальная улица. Когда ее строительство доходит до Сысольского шоссе, ее переименовывают. В то время, в 1987 году, умирает Иван Павлович Морозов, и улице присваивается имя первого секретаря Коми обкома. Для прибывших в столицу гостей развлечений в то время было немного. Одно из главных – посещение кинотеатра «Родина». Здание в стиле неоклассицизма по проекту архитектора Изотова было построено в 1940-м. Но это не первый кинотеатр города, вообще и не первое место, где кино показывали. Кино показывали с начала 20 века. У нас был такой народный дом у Кировского парка, там были первые киносеансы. Первый кинотеатр был открыт в 23 году, тоже недалеко от Кировского парка. Он был таким деревянным, и там показывали всякие киноленты. И все-таки именно «Родина» развила среди горожан любовь к кино. В здании по тем временам был весьма большой зал на 300 зрителей. В день «Родину» посещали больше 1000 человек. Показывали все новинки тех лет. Периодически устраивали тематические недели итальянского и даже артхаусного кино. В целом, конечно, кинотеатр производил колоссальное впечатление. И это было место, куда люди сходились, такой, можно сказать, культурный пятачок. Например, в 1945 году, 9 мая 1945 года, когда был День Победы, именно сюда, к перекрестку Бабушкина и Ленина, пришли сыктывкарцы для того, чтобы отмечать победу. Еще одним местом всеобщего схода для сыктывкарцев был универсальный магазин «Столичный», или, как его еще называли, «Полтинник». На момент стройки зданию был присвоен номер 50. Располагался он на первом этаже жилого дома 43 по улице Ленина. В те времена разнообразием торговых точек столица похвастаться не могла. За продуктами и другими товарами жители стекались в «Полтинник». Очереди порой тянулись аж до Кировского парка. Найти здесь можно было практически все. От неразделанной курицы до последней марки модных по тем временам кроссовок. Вообще дом интересен с разных точек зрения. Здесь жили ведь выдающиеся люди. Здесь жил народный артист Коми СССР Пантелеймон Ануфриевич Мысов, например, который долгое время играл в нашем драмтеатре и еще учился у Виктора Алексеевича Савина. Здесь жил другой не менее известный заслуженный артист Эраст Попов. Здесь жил хирург Чебанов. Окунуться в прошлое столицы Коми, узнать подробнее, чем жил город 50, а то и 70 лет назад, возможно, с помощью проекта «Дорогие товарищи». Автор Дмитрий Кошелев выкладывает архивные снимки города в соцсеть с краткой исторической справкой. В комментариях под каждым снимком особая атмосфера. Люди старшего поколения ностальгируют по былым временам, молодежь удивленно восхищается тому, как сильно изменился Сыктывкар с прошлого века. Сейчас современная культура, она стала очень массовой, одинаковой. Вот сейчас что генерирует основные центры притяжения? Это Голливуд со своими фильмами, да, которые везде одинаковые в каждой стране.
Это, ну, может быть, какие-то комиксы, мультики, я не знаю, видеоигры. А вот такие вещи исторические, они всегда дают напомнить человеку, который на них смотрит, откуда он, кто он и почему то место, в котором он живет, имеет какую-то определенную ценность. В год столетия Коми в группе Дмитрия фотолента обновляется ежедневно. Интересные факты о жизни республики наглядно представлены на серых и желтых клочках бумаги. Посмотреть их, а затем сравнить локации с современным обликом города может каждый. Порция удивления гарантирована.